Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Моя нога! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Ах ты подлец!